Соединенных Штатах готовятся к рассмотрению иска в отношении Мухтара Аблязова, а также Виктора и Ильяса Храпуновых. Беглых олигархов обвиняют в хищении и отмывании миллионов долларов. Так называемому делу «Флат-отель» почти 6 лет. Все это время казахстанский Минюст пытается доказать, что деньги, вложенные в проект, были украдены у БТА-банка и из бюджета Алматы. И только сейчас процесс сдвинулся. Мы записали эксклюзивное интервью с консультантом правительства Казахстана, который представляет нашу страну в деле «Флат-отель». Полную версию этого разговора вы сможете увидеть на нашем канале КТК ТВ в YouTube. Мэтью Шварц назвал сроки окончания суда и рассказал, кому же достанутся почти 24 миллиона долларов, замороженных по этому делу. «Флат-отель», что представляет собой этот проект? Какова его судьба на сегодняшний день? И известно ли, почему именно он когда-то вызвал интерес у Аблязова и компании? And we believe that Ablyazov and the Khrapunovs used the Flat-Hotel to launder tens of millions of dollars that were stolen from BTA Bank in Almaty. Мы считаем, что Аблязов и Храпуновы использовали Флат-отель для отмывания десятков миллионов долларов, украденных у БТА-банка и Алматы, на самом деле по нескольким причинам. Во-первых, это был проект в сфере недвижимости, на который требовалось много денег. Хорошо известно, что недвижимость – это место, где преступники могут отмывать деньги, и таких дел предостаточно. В данном случае Ильяс Храпунов познакомился с застройщиком-владельцем по имени Четрит, который был рад получить эти деньги и не задавать лишних вопросов. Так что это была хорошая комбинация того, что они хотели вложить деньги в инвестицию в Соединенных Штатах, и застройщик был счастлив получить эти грязные деньги. «Флат-отель» – это жилой комплекс в центре Нью-Йорка. Он расположен рядом с легендарными Таймс-сквер и Мэдисон-сквер-гарден. Беглые миллионеры вложили в него колоссальную сумму через лжефирму. После того, как казахстанские власти узнали об этой схеме, бывший глава БТА-банка и экс-аким Алматы пытались продать свои доли. Разбирательства затянулись, объясняют эксперты, еще и потому, что подозреваемые хотели скрыть и уничтожить улики. В частности, Ильяс Храпунов удалил важные электронные письма и документы. Это удалось доказать, и вся троица в итоге была оштрафована, рассказал Мэтью Шварц. Окончательные слушания запланированы на 7 февраля, и продлятся они примерно 3 недели. От исхода суда зависит в том числе и кому передадут 23,5 миллиона долларов, замороженных сейчас на счетах. Информация по поводу замороженных десятков миллионов долларов неоднократно звучала в СМИ. Что с этими деньгами сейчас и что будет по окончанию процесса? Very early on in the case, we were able to identify an asset that Ablyazov and the Khrapunovs. Нам удалось идентифицировать актив во Флат-отель и заморозить его. Это была одна из наших первых побед по этому делу, которая убедила суд в том, что, скорее всего, мы выиграем это дело. Поэтому судья распорядился о том, что 23,5 миллиона долларов будут заморожены на счетах, будут находиться под надзором, и после суда их передадут победителю дела.